Сегодня уезжаем, еще раз придем попозже. Думаю, все нормально будет. Погода сегодня неплохая. Ветерок, правда. Часа в 4-5 придем сюда. Ящерица. Хвост торчит. Сейчас пообедаем, отдохнем. Вечером сюда напоследок. 12 часов, 10 сентября. Видел горбыля опять в том месте на видео. Увидите. 3 раза я его там видел. По-моему, один побольше, один поменьше. Там, по-моему, не один это, а 2 их там живет. Там же и морские окуни полосатые. И еще полосатого карасика. Не знаю, на камере видно будет, не видно. Типа зубарик или как там, каракос. Небольшой карасик. Роду полно, да, видите? Все. Школьники уехали, пенсионеры приехали. Канадским подводным охотникам поздоровались, они тут всегда. Наше место. Как успехи? На камеру сниму. Привет. Оружие покажу местные такие. Вот тогда на фото у нас-то все пневматы простые. Зелинки или эти. Видел одного с планером тоже там нырял. На банане поехали кататься. Оптимисты. Говорят, в том году с парашюта 2 хлопнули. Мать с дочкой или кто там насмерть. И 2 девчонок этот гидроцикл раздавил. Переехал. На видео видели у меня тоже. Между мной и берегом проехал. А так-то им запрещено так ездить. Они должны дальше ездить. Гоняют, веселятся. На банане-то нормально, вот на этой фигне можно вылететь только так. Вот он вообще рядом гоняет. Прозрак, видите, какой офигенный сегодня. Тоже анапский. Тишина такая, да? Он нырнул, видно его, под водой плывет. Ну как плывет, его выталкивает, надо глубже нырять. Папа. Да.
Катя еще купается. Мне нравится вот эта стена старая. Красивая. Вот всего пару лет и уже заросло. Сделали эту ограду живую. Красиво. Хороший. Вот моя машина напротив беленькая стоит. Утром переставил я ее. Проверил, заодно колеса подкачал в дорогу. Вот выезжал, уже другая стоит. О, они еще залили тут. Или что это, я не знаю, бетоном как будто. Как будто бетон. Или... А, водой просто, чтобы просело, да? Наверное, запалил. Да. Ага. Моего следа уже не видно. Вон тут еще асфальт содран. Вот. Отогнал уж заранее. Ночью поедем спокойно. Спи хорошо. После моря надо приснять. Вот это все. Я постоянно держу. Чуть-чуть водички. И несколько дней, пару часов она лежит, опресняется. Иначе резина испортится.